Audi Allroad A6C5, пневмо стойка. Поставил контрактную стойку, то есть родная пневмо, подушка просто вышла из строя, спускать начала, лопа порвалась. Вот контрактная стойка, все как бы хорошо. Блин, поставил, катаюсь, что-то стучит. То есть она сухая, все нормально. Оказалось, вот этот отбойник, вот он. То есть он просто, металлическая часть отошла от резины. Ну, то есть вышел из строя. Из-за этого какие были симптомы? Вот стойка стучала, то есть казалось, как будто какие-то рычаги не прикручены, не докручены. Так что если вы, как бы все проверили, какие-то стуки есть, все равно, то как бы вот обратите внимание, под этой крышкой может быть вот такая засада.